Здравствуйте, дорогие туркменистанцы! Салам, хурматлы ватандашлар! Мы говорим с вами, чтобы донести всю правду о том, что мы прошли внутри страны, с какими трудностями столкнулись, уехав из дома. Наша страна находится под гнетом двух тиранов, отца и сына, которые захватили и превратили наш народ в рабов. Это факт, с которым мы все сегодня сталкиваемся. Эти два тирана вместе со своими приближенными без войны пришли и забрали все, что принадлежало нам, народу, на ваших глазах. И при полном молчании мирового сообщества они присваивают и разбазаривают те богатства нашей страны. Вся наша национальная собственность находится в их проклятых руках, а у людей не осталось ничего, даже права на жизнь. Старший Бердымухамедов привез в страну радиоактивные отходы. Это было в 2007 году. Я сама видела и захоронила их в пустыне. За это ему платят миллиарды долларов каждый год. Вы только посмотрите, эти два урода стали строить онкологические центры. Твари вы, Бердымухамедовы! Люди, вы не задаетесь вопросом, почему это происходит? Почему они стали брать деньги на строительство этих центров? Я вам отвечу. Потому что наш народ погибает, просто умирает от рака. А эти уроды зарабатывают на ваших смертях огромные деньги. Так же, как и во время пандемии, когда был коронавирус. Когда эти твари не признавали его наличие в стране. Многие из вас потеряли своих близких. Им безразлична ваша боль и страдания. Пенсионеры в нашей стране находятся на грани нищеты. Пожилые люди – это самая незащищенная часть населения. Они получают копейки. $30 в месяц, 600 манат. Не видят ни мяса, ни масла, ничего. Старики вынуждены есть хлеб ужасного качества, внутри как клей, с чаем. Над ними издеваются и смеются. До чего мы дожили, люди? При этих двух нелюдях наша страна достигла ужасающего состояния. Старики не могут позволить себе хороший кусок хлеба. У них на это нет средств. Я не говорю опять о мясе, масле и яйцах. Они влекут нищенское существование. Страна достигла такого ужасающего уровня, что на это смотреть просто невозможно. Сердар, вместе со своим отцом, ты и твое окружение живете за счет угнетенного народа уже более полувека. Вы питаетесь за счет простых людей, и вы не расплачиваетесь ни за какие продукты, никакими деньгами. Вам это все достается бесплатно. Люди, поймите, что банда дармоедов едят все бесплатно, начиная от черной икры и заканчивая другими дорогими продуктами, которые специально доставляются в страну спецрейсами, чтобы они могли вкусно поесть, в то время как вы страдаете и едва сводите концы с концами. И самое главное, им не стыдно. Они не будут и не хотят заботиться о вас. Поймите это. Только мы вместе можем изменить свою жизнь. Я призываю вас, собирайте информацию и документы о своих болезнях. Фиксируйте факты, потому что если вы не начнете бороться, вы умрете. Умрете не только вы, но и ваши близкие, и ваши родные. Это нужно остановить. Только мы можем изменить свою судьбу. Самое страшное – это то, что вы ждете помощи от мирового сообщества, но, увы, им это не нужно. Они находят общий язык с режимом и продолжают с ними торговые отношения, потому что дело утопающего – дело самого утопающего. И никто не будет вмешиваться во внутренние дела нашей страны. Народ имеет право. Халкын хакывар. Yodo adat, yodo atlananeyna atlan.